Всем привет, сегодня будем проходить метель Алана. Давайте начинать. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Вот такая вот история. Давайте начинать. Так, мы в клетке. Надо чувствительность побольше. И как выбраться? Так. Я ничего не вижу. А, вот. Отмычка. Давайте открывать клетку. Нужно выбираться отсюда. Так, веревка. Рыбка. Молоток. Что можно разбить молотком? Нет, нет. Ключ какой-то нашел. Погодите, вот еще ящик какой-то. Тут обратный отсчет идет. Нужно поскорее вернуться в клетку. Ну и что? Ничего себе. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Не заметит. Ключ от чего? А? Так, Вот маньяк. погоди-ка. Что-то здесь не так. Все нормально. Видимо, показалось. Нормально. Все. Ключик. От чего ты? Это дверь. Дверь с электронным замком. От чего ты? Нет электричества. Есть? Нету. А как сделать? А вот провод оборван. Лампочка не берется. Электронный замок. Ключ. Открываешься? А вот может... Вот ключ сюда нужен. А вот можно изолентой. Пароль. Какой пароль? А вот тут цифры какие-то. Есть. 6, 8, 3. Больше нет? Там же 4 цифры. Погодите. 6, 8, 3, 5. 6, 8, 3, 5. Твою же мать! Что? Не знаю, что это. Я ничего не забыл.
Я забыл ящик закрыть. Я успел. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. А в каком порядке идут эти числа? Может, 3, 5, 6, 8? Твою же Да мать! как? В каком положении? В каком положении оно идет? Может, 6, 8, 3. А, это мы смотрели уже. Может, 5, 6, 8, 3. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Показалось. Я, короче, погуглил и походу пароль 5368. Да, правильно. Короче, они идут в порядке юг, запад, восток и север. То есть сначала 5, потом 3, 8 и 6. Что я могу этим сделать? Дверь. Это дверь открывает. Шпилька какая-то. Что я тебе могу сделать? Крышка унитаза. Шпилька. Рукоятка это. Вот сюда могу вставить. Получил гаечный ключ. Наверное, отвинтить это можно. Да. А дальше как проходить? О, люк какой-то. Нет. Болторез. Можно перерезать. Сливаем что-то. Часть кирки А. Отвертка. Отвертливаем. Бежим! Йоу! Успел? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Нормально. Видимо, показалось. Я, короче, в том календаре видел какую-то часть кирки на засовах. Давайте посмотрим, что там. Вот, на скобах. Их можно снять. И сделать кирку. Йоу. Кирку сделал. Дверь открываем. Кирка нам нужна для того, чтобы сломать стену. Потом мы должны вызвать лифт. Тут засов лежит. Чтобы запереть эту дверь. Нормально же все, ничего не забыл. Сейчас уже будем проходить игру. Он нам принес ключ от лифта. А? Ну, то есть рычаг. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так.
видимо, показалось. Все. Теперь берем рычаг. Даем напряжение. Дверь. Нет, и засов. Засов. Лифт. Твою же мать! Побежали. Ставим. А нет, еще не ставится. Нужно подождать, пока лифт поднимется. Быстрее. Где ты там? Сейчас он будет выламывать, смотрите. Ну, живо открывай дверь. Бежим. Убегаем. Ставься. Все, убегаем. Тут можно так сделать. Но это мы пройдем в другом видео. Он там сейчас будет. А, нет. Или где он? Все, прошли. Там еще другая жертва. Там, короче, жертва из другой главы еще. Мы за нее будем играть. Тут на ключ заперто. Вы сбежали от маньяка, время прохождения 11:56. Вот такое видео вышло. Мы сегодня прошли Метель, историю Алана. Всем пока.